предлагал бы в новом микрорайоне Масаны. Там есть несколько ОСБ, которые как-то расправляются И на крыше вот сделать эти солнечные коллекторы даже для того, чтобы сделать освещение. Потому что сейчас что не ночь, то кража. Вы думаете, это просто я на крыше Что? живете на территории бывшего Советского Союза здесь, в Украине? Сколько я живу? Двадцать лет. 20 лет? 25? Да. И не теряю надежды, чтобы... А вы сожритесь? Не задай Богу. Ну, да. Понимаете, я светлый. Я слышал, слышал, да. понял. Да. да, если я буду думать, что ничего не можно изменить, ничего не делать, то это не выход. Надо пробовать. Вот э, так есть дорога жизни, называется, с последнего э, маршрута шестого троллейбуса. Сделали на выборах шесть светильников, да, э, тоже на солнечных элементах. Э, с шести осталось живых только четыре или вообще. И люди поломали, унесли, хотя они никому не нужны. Но это все равно надо делать. А насчет того, чтобы на крыше солнечную одного дома для начала сделать, это мы можем. Правда? Так вот, соберемся, сделаем Давайте это ну, это может быть очень хороший проект по бюджету участи. Пожалуйста, деньги в бюджете есть, пишите. Целый бюджет. Да, Целый бюджет? Да. Не, ну подождите, так а не нет. Там только деньги, деньги. Пока идеи, день, пока не будет, не написать, не не проблема, вы А мы с проекта европейского не могли бы найти. Так же было бы производителей, те, которые производят солнечные коллекторы здесь, на Украине. Есть ли те? Я думаю, что я хочу в Украине, наверное, пару слов о проектах. Я много работал в этой сфере, она мне порядка на Украине. Я туда ушел какая? Я вспоминаю, где-то статью даже вот, писал там, выбор выборах а мы все хорошо помним, и тогда была раздача денег Соколовым в виде единовременного пособия, сколько это там миллионов гривен-то да. а, Я тогда а, говорил вот, на той -то встрече, что представьте себе, если бы создать какой-то бизнес, структуру а с уставным капиталом, вот в эту сумму, которую и обеспечить ей рентабельность 100% ну, 40 а вы такая средняя рентабельность для Украины. Посчитайте и получите, что все пенсионеры могли бы навсегда получать те деньги каждый месяц, которые они получили единоразово, таким совершенно глупым образом. Я сейчас закончу свои Теперь представим себе, что э, какая-то вот структура, какой-то город, да, создав... как это в Польше делается, это же, ну, ничего нового в этом нет, ничего удивительного, ничего не ничего гениального. Э, э, я помню, да, точнее, с железным капиталом, когда город создает бизнес-структуру вместе с горожанами там, так и так далее. И в уставе написано, что часть этих денег идет на потребы громады, в том числе наверное, на энергосбережение. Как-то я разговаривал с одним городским депутатом, я его спросил, почему у нас полушарит дорифоновод. Он говорит, ты знаешь, мы начали искать планы трубопроводов, где идет вода. На некоторых участках мы просто не знаем, где она идет. Ну просто нет документов, и все. Она утекает. Ну, в землю. А когда начали раскапывать, то уже нет. Там известковая такая известковая ничто. И через это ничто вытекают наши деньги. После этого они нам рассказывают, как им корятся за то, что они берегут воду. А, они не берегут, они не в состоянии просто этого сделать. Там действительно надо много денег. Но кто этим занимается? Не, они сосут лапу Евросоюза для того, чтобы хоть что-то получить за этой самой лапой. Um, вот. но реально, системно этим вопросом же никто не занимается, мы же должны это хорошо понимать. Уже по максимуму я думаю, мы хорошо помним, да, Дорог, реально, это люди, которые занимаются решением своих собственных задач. Ну, что-то непонятно. Давно сказано, в 60-х годах социолог известнейший. Мы должны решать все сами. Только к этому надо дозреть, мы возвращаемся к вопросу. А когда мы к этому дозреем, отвечу очень простой, когда нам станет очень плохо. Пока плохо, еще не стало.

программ и э, э, европейских там, и так далее, э, ну, теоретически мне очень понравилось, потому что потом у э, меня на Союза. Не надо, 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 бюджетных городского бюджета, либо еще каких-то местных. Когда я сказала, что в вот, нет похожих программ Европейского Союза, я в нашем проекте, который называется он Роман». Он выполняется промоном за деньги Европейского Союза. Для городов больше, меньше. Для, для городов меньше. Совершенно верно. Ну, скоро. Это неправда. Они едут, но устанавливают. по всем школам, это один из самых Поanders, тем, soundtrack. самых эффективных и так далее, и так далее, и так далее, Я не думаю, потом, потому что это того, что они тупо устанавливают. Нет, не тупо, во-первых. А во-вторых, это, это решает команда, что они будут делать. Нет такого проекта, когда пришел Европейский Союз и сказал, вам установлено плохо. Нет. Мы были на открытии трансформатора, мы были на открытии дорог жизни во многих селах и так далее, поселках, где люди решили, вот по решили. Черняк показал опыт, когда один директор школы может пролоббировать так красиво бюджет участия и